Рада вас приветствовать на канале Птичий Теремок. Я действительно рада и моим постоянным подписчикам, которые ждут мои видео, смотрят от начала до конца, а также и тем, кто смотрит не всегда, по каким-то причинам не подписывайте. Знаете, у каждого человека есть свой выбор, своя правда, свои взгляды. Это надо уважать. Хочу отдельно поприветствовать новеньких, кому случайно YouTube порекомендовал это видео и он откликнулся. Благодарю вас, что вы со мной. Тема видео непростая, и надо бы в ней разобраться. Здесь иногда со своими заболеваниями не всегда понятно, а тут птица. Чтобы вылечить, надо сначала определить причину возникновения, как происходит сам процесс в организме, а лишь потом принимать меры. Да, многие скажут, нечего заниматься самолечением, вызывайте ветеринара или идите в ветаптеку, вам там все лекарства дадут. Да, я с этим согласна, но не всегда так получается. Мы все должны быть немножко врачами, а уж если завели животных и птицу, то и ветеринарами. Я вам расскажу, как бы я поступала, если бы то или иное заболевание возникло у меня в хозяйстве. Поделитесь в комментариях своим опытом, сделайте замечания, если в чем-то я не права. Ведь нас не только смотрят и слушают, но и читают комментарии. Кому-то будет очень полезен ваш совет, ваше мнение. Итак, если птица чихает, кашляет, это заболевание верхних дыхательных путей. В дыхательных путях скапливается слизь, которая и провоцирует кашель и чихание при дыхании. Причиной этого является, может быть, даже обычная простуда, которая появляется при переохлаждении, особенно часто у цыплят, но и у взрослой птицы тоже бывает. А также чихание и кашель может возникнуть из-за попадания инородных тел в дыхательные пути. Это может быть и мелкие опилки, также сухой мелкий корм тоже вызывает кашель и чихание. Кашель и чихание могут вызвать заразные и паразитарные болезни. Причин много, выясняем. Разберем обычную простуду. Переохлаждение куры могут получить, намокнув под дождем, или если вольер для их содержания установлен на сквозняке. Сырость в курятнике тоже способствует переохлаждению. Высокая относительная влажность воздуха при недостаточной вентиляции в курятнике, большое содержание аммиака, пыли, сероводорода в окружающей среде, низкий уровень иммунитета из-за несбалансированного питания, недостаток витамина D и А, отсутствие прогулок. Симптомы обычной простуды. Дыхание затруднено, сопли, начинает развиваться ринит, курица чихает, хрипит, начинает дышать ртом. Из клюва появляется слизь, начинается кашель, усиливается перистальтика кишечника, может быть понос, появляется одышка. У цыплят, а может иногда и у взрослых кур, появляются припухлости в области глаз, искривление шеи, они ходят, опустив голову, свесив крылья. Простуду необходимо лечить. Легкие формы даже народными методами дают результат. Если не лечить заболевание, переходит в более опасное – бронхопневмонию. Бронхопневмония – это острое и хронически протекающее заболевание, которое тоже признаки есть и насморк, и кашель. При этом происходит воспаление бронхов и легких. Общее угнетенное состояние организма, частичная или полная потеря аппетита, в начале заболевания кашель сухой, а потом переходящий в мокрый, выделение из носа, температура тела повышена. Нормой для температуры тела для кур до 42 градусов. Может периодически температура тела сильно повышаться. Слизистые оболочки приобретают синюшный цвет. Пульс учащен. Понос. Курица часто садится. Если животное ослабленное, то через 3-5 дней оно погибает. Иногда болезнь может длиться около 2 недель, а потом переходить в хроническую форму. Это значит, что она будет длительно протекать с периодическими обострениями.
Когда нет хорошего ухода и сбалансированного питания, то больные особи, как правило, погибают. И есть еще очень опасное заболевание – инфекционный бронхит. Он сильно похож на ларинготрахеид и микоплазмоз. Диагностировать это заболевание можно только в лаборатории. В больших хозяйствах вакцинируют птицу от этого заболевания, так как если птенец переболел, он отстает в росте, курочка будет нести яйцо с шероховатостью, которое будет непригодно для инкубации. Это вирусное заболевание, которое птица заражается воздушно-капельным путем. Вирус можно занести и с одеждой, и с обувью, и можно занести с покупкой новой птицы, которая будет заражена, но не проявлять свое заболевание. Так что не зря знающие опытные птицеводы стараются не допускать в свое хозяйство посторонних и помещают перед входом в помещение дезинфицирующие коврики и надевают спецодежду. Заболевание довольно-таки опасно. Еще одно из заболеваний, симптомами которое является кашель и чихание, это микоплазмоз. Чаще всего страдают взрослые особи, они же являются носителями микоплазмы. Переболев, курица несет зараженное яйцо. Микоплазма – это микроорганизмы, промежуточные между бактериями и вирусами. Паразитируют на клетках живого существа, сами не жизнеспособны. Передаются половым путем, жидкостным, внутриутробным. Чаще всего инфицирование микоплазмой подвержены бройлеры, так как у них высокая скорость роста и рыхлая конституция тела. Симптомы микоплазмоза. Дыхание затруднено, появляется кашель или чихание. Слизистая оболочка глаз краснеет, язык становится бледным или синюшным, снижается яйценоскость или полностью прекращается. Часто наблюдается воспаление яйцевода. Температура тела нормальная или немножко повышена. Как осложнение заболевания может возникнуть синусит, а также воспаление суставов. Поэтому обращают внимание на передвижение курочек. Они могут хромать, а при осмотре лап можно заметить утолщение суставов. У цыплят симптомы проявляются не так явно, как у взрослых кур, однако они очень часто гибнут. Угнетенное состояние, заторможенность, вялость, отказ от пищи, иногда возникает слезоточение, выделение из носа серозной жидкости. Микоплазма находится глубоко в клетке, в митохондрии, и нужны антибиотики, которые могут проникнуть внутрь клетку. Это только антибиотики группы макролиды – тельмовин, формазин, телазин. Диагностируется заболевание только лабораторным путем. Еще одно из заболеваний дыхательных путей – колибактериоз. Называют болезнью грязи. Инфекционное заболевание, протекающее очень быстро. Инкубационный период от нескольких часов до 3 суток. Признаки. Угнетенное состояние кур, становятся вялыми, малоподвижными, частично или полностью отказываются от пищи. Воспаляются суставы ног, куры падают на ноги. Слизистая становится синюшной, усиливается перистальтика кишечника, появляется понос. Помет водянистый, белесый, иногда с кровью. Перья теряют блеск и становятся грязными. Появляется одышка, сопровождающая удушьем. Подвержены цыплята, индюшата, гусята и другой молодняк птицы. Болезнь проявляется высокой смертностью. Вначале наблюдается разжижение помета зеленой примесью, со временем клюв у птенцов приобретает синий оттенок. Фекалии становятся более жидкими, может появиться примесь крови. Итак, смотрите, сколько есть заболеваний, у которых одни и те же симптомы – кашель, чихание, выделение из носа. Некоторые определяются только лабораторным путем. Чем же их лечить? Общее для всех заболеваний. Больную птицу отсаживаем, дезинфицируем помещение,
Как я дезинфицирую помещение, у меня есть два видео. В одном видео дезинфекция цыплятника, в другом взрослые куры. Я дезинфицирую, беру однохлористый йод и взаимодействие его с алюминием. Эти пары очень хорошо дезинфицируют при заболевании дыхательных путей. Происходит дезинфекция вместе с птицей. Ссылка на эти видео появится в верхнем правом углу экрана. Посмотрите, довольно-таки интересно. Кормим птицу сбалансированным кормом и витаминами. Очень полезно проращивать зерно. Есть видео отдельно, как прорастить зерно и как меняются его свойства, состав после этого. Хочу еще добавить, сейчас в обычном зерне пшеницы большое количество клейковины, крахмала, так как выращивание зерновых, в данном случае пшеница, направляется на большой процент клетчатки. Этот показатель увеличивает прибыльность данного продукта, а для человека, как и для птицы, важны белки, жиры, углеводы. Когда мы проращиваем зерно, то крахмал, клейковина, преобразуется в глюкозу, которая прекрасно усваивается организмом. Пророщенное зерно хорошо смешивать с витаминами на основе масел, например, рыбий жир. Это будет хорошей добавкой не только для профилактики, но и для лечения заболеваний. Как же лечить заболевания? Если вы уверены в заболевании, оно протекает в легкой форме, можно и народными средствами обойтись. Напишите, кто и как лечил и получил хороший эффект. Я же применила бы антибиотик тетрациклин. Это эффективный и недорогой препарат для лечения вирусных и бактериальных заболеваний. Его аналоги доксициклин, линоциклин, алиандомицин, окситетрациклин, эритромицин. Читайте инструкцию к применению. Дозировка зависит от возраста птицы и тяжести заболевания. Это касается заболеваний простуда, ларингиты, бронхопневмония, инфекционного бронхита. Если же это микоплазмоз или вы не уверены в заболевании и форма тяжелая, то необходимо другое лечение. Есть такой препарат Биовит. Это кормовой антибиотик, относится к группе тетрациклиновых антибиотиков. Его раньше очень часто применяли на крупных птицефабриках. Сейчас почему-то забыли, но препарат довольно-таки эффективный. К нему мы добавим тилансодержащие препараты. Это тилазин и формазин. Эти препараты относятся к группе антибиотиков макролиты. Макролиты, они могут проникать внутрь клетку и там разрушать вот этот вирус, который вызывает микоплазмоз. Вместе они дадут эти два препарата, Биовит и тилансодержащие препараты тилазин или формазин, очень хороший эффект. Применять их надо не менее 5 дней. Тоже читайте инструкцию, потому что применение идет в каждом случае индивидуально. Это зависит от тяжести заболевания, от количества птицы, от возраста птицы. Не забывайте, что после приема препаратов антибиотиков необходимо дать пробиотики. Даются пробиотики столько же, сколько вы давали антибиотик. Если антибиотик вы давали 5 дней, значит и пробиотики надо давать 5 дней для восстановления микрофлоры кишечника. Пробиотики есть такие: Зоонорм, Витом и другие. Можно дать просто молочную сыворотку, она тоже эффективна, в ней очень много полезных бактерий. Тема вирусных заболеваний дыхательных путей очень огромна, все охватить в одном видео сложно. Лучше профилактика, это чистота, вентиляция, дезинфекция, правильное питание, тогда птица будет здорова. Я благодарю всех тех, кто досмотрел видео до конца, нажал на палец вверх, подписался, активизировал колокольчик, написал комментарий. Мира и добра вам и вашим семьям. Будьте счастливы!